закономерная для нашего региона, для конца октября. Вот такая вот классный гриб, который называется черная лисичка или вороночник рожковидный, или трубомертвых, народное название в Германии. Вкусный, деликатесный в Европе гриб. И яишенка какая с ним обалденная. Вот так вот его взяли, промыли по-быстрому на сковороду и яишенку. Знаете, как вкусно. Повторюсь еще раз, деликатесный гриб. Очень классный.